Спортивный комплекс Губкинского принял участниц окружного первенства по волейболу. Игры были динамичными и непредсказуемыми. В ходе турнира спортсменки 11-12 лет смогли показать результаты своих тренировок, сплоченность команд, ловкость, реакцию и тактику. Участвуют 5 команд. Это 2 команды с Нового Уренгоя, Пуровский район, Тазовский район и город Губкинский. Соревнования проводятся в круговую, каждый с каждым играет. По итогам волейбольных баталий первое и второе места разделили новоуренгойские команды «Юность-1» и «Юность-2». Волейболистки нашего города заняли 3-е место. Призеры отправятся на зональное первенство России, которое пройдет с 14 по 24 декабря в Челябинске. Юные любители бокса встретились на ринге в рамках первенства города, приуроченного ко Дню народного единства. За звание лучших боролись юноши из Губкинского, Таркасале и Муравленко. Всего 46 боксеров. Определяли победителя боковые судьи, которые в течение 3 раундов оценивали технику бойцов и их способность держать удар. С Губкинского 15 человек участвует. Посмотрим, некоторые новые новички по первые бои проводят, а есть такие опытные тоже ребята, есть надежда на них, что они покажут хороший бокс. В результате боев 7 из 15 губкинских боксеров вошли в число победителей первенства. В этом поединке явным преимуществом победу представляет благодаря Максиму Горову. Также в Губкинском в рамках спартакиады города прошли игры по мини-футболу. Соревнования проводились в 3 подгруппах. Претендовали на победу 10 сборных различных предприятий и организаций. Мини-футбол довольно популярный вид спорта в нашем городе. И многие команды, многие представители просят проводить такие соревнования все больше и больше. По возможности стараемся организовывать турниры, то есть спартакиады города. По итогам игр 3-е место заняла команда «Беларуснефть». На 2-м – сборная «Роснефть-Пурнефтегаза». Победителями стали футболисты «Ямал-Газовик». Следующие городские соревнования по мини-футболу первенство города пройдет с февраля по май. Валерий Усманов, Илья Квасов, новости Губкинского.